Вопрос стоит об утверждении проекта решения исполкома номер я не помню до 31 числа, который говорится просто повысить. Просто повысить. Все. Фраза. Первое. Без Первое, да. да Второй момент. Значит, по поводу рабочей группы. Есть э, самая большая проблема сегодня. У нас инициативная группа когда собиралась уже окрестили нашу рабочую группу как Минскими договоренностями, Минской переговорной группы. Никакого статуса. Понимаете, да, ничего нет. Она на сегодняшний день нелегитимна. Да? Исполком у нас нелегитимен. И решение он принимает в соответствии с э, с процедурой. Рабочая группа у нас есть пока только по факту. Я говорил сегодня об этом с Владимиром Васильевичем. Владимир Васильевич как бы, считает тоже, что этот вопрос нужно легитимизировать. Ответственная сегодня за легитимизацию рабочей группы у нас Алиса Анатольевна Вербицкая, которая, со слов Владимира Васильевича, не предоставила информацию. У нас ну, очень большая просьба, Игорь Владимирович, да? мы говорили сегодня с Владимиром Васильевичем, просьба к Алисе побыстрее этот вопрос решить, для того, чтобы Владимир Васильевич мог издать распоряжение. Когда будет распоряжение, рабочая группа будет иметь статус, и соответствующие будут э, последствия. Могу прокомментировать? Да. Ну, во-первых, э, на мой взгляд, на, на взгляд Владимира Васильевича, из да, полголовы, вот э, эта комиссия или рабочий орган, который будет действовать, он не должен быть ограничен во времени, там, месяц или полтора. Ну, хотя бы, хотя бы 90 дней для того, чтобы э, вырисовать абсолютно правила игры правила игры перевозок в городе Херсон впервые э, я в местном самоуправлении время от времени появляясь и пропадая 2002 -го года впервые перевозчики вот благодаря общественности начали э, отвечать на, на поставленный вопрос могу сказать Например, вопрос о том, чтобы автомобили класса Газель мы всегда покинули город Херсон. Еще полгода назад, год назад, два года назад воспринимались, ну так как переводчики обычно комментируют. Вот. Запикивание, да? Сейчас они готовы. Готовы с 1 января 2018 года, чтобы автомобили типа Газель, а это там дельфин, еще там Рута, ну понимаете, да, весовы, его, говорю, что? Там, да, Об этом никогда не стоял вопрос. Сейчас это один из, один из скажем так, набрасываемых вот элементов, если хотите, соглашений между перевозчиками, территориальной общиной и городскими властями. В вот эту сторону, на мой взгляд, надо двигаться, надо обсуждать, надо давать предложения, обсуждать абсолютно все предложения, которые были на общественных слушаниях, 28 или 29, но не останавливать процесс, а он, процесс должен двигаться вперед. Спасибо. Спасибо.